первая копия оригинальной накладки Mugen на Honda Jazz Sport. Выполнен в данном случае в белом пилькауте, может быть в сером или в любом другом. Тут вот даже где-то гравировочка Mugen осталась. Знаю, видно, не видно. Короче, она там есть. Так, по стоимости. Данная накладка будет стоить 4500 рублей. Как она изнутри смотрится. Подходит также на Honda Jazz обычный и Honda Fit рестайлинговый бампер. Вполне возможно, что она до рестайлинг подойдет. Нужно мерить. Вот сюда у нас вставляется тоже сеточка. Либо можно какой-то стоп-сигнал адаптировать. Выполнена она из эластичной смолы. Сейчас попробую показать. Так, ну вот где-то так. Короче, вот так вот где-то.